пришлось пришлось похода, и все Все У нас молоко даже не представляет. Салата чуть-чуть осталось. И чайок на салат уже первая часть зарендрилась, уже выложится. Через каких полчаса вы сможете уже узреть видео. не Что, Саша, я тебе сейчас погашаю? Mm -hmm. <laughs> Молотка и зубила. Там кого мне? Давай. Я Мама такая. Где молоток и зубила? Привет, Вадик. Да. Ми опять ема. Прошусь, прогулялись. Хто на інстаграм підписаний, вже бачив. А в ютубчик вийдут ввечері. відеосики, коли вже попору, наверное, прийду в хату, все повиложу. Много соцсетей, много роботи. Димах з маслом Мафнеб всім хороший. Вот тут написано, що добавить бутерброд, імона робити. Смажей, імона. Гарнір робити. Це ж пищевий продукт. Ну, вкусно. Це ж теж подобається. Дизельне масло. Не, ну то сміються люди з мене. Альоночка. Що Я вже не маю грошей. Клас Молодец. И сколько тебе уже будет? Спасибо, Леночка, Андрей, привет. Как холодильник замолкает, Дим. У -у -у -у. Как машина. Всем привет Это Арсенчика и смачного. Спасибо. Спасибо, Юза. Человек машина. машины? Холодильник, это не машина. Башня, ну, быть, Спасибо, Аленочка. Да. Арсенчик уже 15. Сегодня? Завтра. Ага. Андрей, мать рассказывай про работу холодильника. Он не выключается полностью. Да. Угу. И все. Он сбавляет обороты. Да. Он работает. Ухом, а почу... туди прикласти не виключається повністю, воно Там всередині гуде. Угу. Альонка всім смачного написала і батькам привіт. Витан, привіт. Да, Арксанчик, буде эфир. Это ты еще 13 год сказал, что ему? Ты а -а -а. Я вот шоп, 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 И Бо я уже путаю их. Кому там 13, а кому... Короче, Андрей сухой заморозкой, не знаю, как он точно называется. О, Саша, Саш полностью полностью открыл. Боже, Вова все же Сейчас Сашу учить уже. я удивлюсь, при чем все. Не буду выходить, я же Нет, ты не будешь вообще не заходишь, у нас слитится, Но, ну, привет, да не увалилась. Кто заходит, что наш светится, та чугунка. Ой, что ты светится, она ты Привет, Кадечка. Будем за репоропис. Не увалится, Саша. Угу. Покушаем и пораться будем. На Инстаграм подписывайтесь, чтобы быть в курсе всего. Бо в Ютубчик выходят видео аж вечере. Против дня, я записал. А в Инстаграм сразу. Привет, Алиночка. Я Кого? Ивана. Кого? Ивана? Кого? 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 а Кого? Кого? Не твое. А я из Кого? Кого? на Кого? Я знаю, Я читаю репчик от души. Когда знаешь, что от души, то все делается легко и быстро. У меня никогда не получается так, типа. Давай! Не. Цены не от души. Наоборот, все портит. Она пишет такие звуки, это нормальное явище. То, что цены простые, а он гоняет воздух. Наверное, Ему, надо издавать. Знаем. Каша Алиночка. Мама, там были тебя вещи. Мы могли бы еще вещи взять. А куда ты его вставил? Ты ну, еще вставила. Башку, ты его вставила. Ты Ты не забывай, как ты его вообще так поднимаешь, он еще выше стоит. Да. Yeah. Вот так как просто поднимаешь уже. Тебя просто не постановило. Полный, полный день и hey, повезли, а замотали. Надо было взривати пол. Пойдем би назад Ну что, ще салаты на вечер чуть, -чуть буде. Я хочу. Я буду есть сало вечером. А я хочу. И суп. А, я колеса одним жменями. да, сейчас еще жмень закину. <laughs> ну <Но> реально, <laughs> да? Батонази. А? Конечно. Все. Я ховаю. Привет, Сережка, Муська. Там спит на кровати. На диване. Она отжала диван Сережа. у нас. Мой диван, я всегда отдыхаю там. А она отжала, представляете? Все, не дает. Казалось, сядай на пол. А тузик наложялся. и все, и байку, байку, да. песенку помню, помнишь, выслухал? Да, я теперь один, ты теперь одна. Что будет у меня, будет у тебя. Вы что, расстались? Я, да, ну и что? Сар... У нее учеба, я... у меня почет. Подожди, ма, он даже лучше размазывается маслом.

Я понял, Андрей. У а нас столько продуктов нема, чтобы я вельму закрывать. Кого? Кого? Там есть отверстия, он главное их не закрывать продуктами. Ну, чтобы воздух хорошо ходил. И сзади там есть отверстия. То у нас же нема таких продуктов много, чтобы не воздух закрывал. Виталик не хватит. Надо жрать добре. Слышь, ну как, хватит хай. -ка. Ты здесь Алены немало. она бы тебе рассказала, как хватит. Алена что-то в город сегодня Нет, сказала, что они едут. Не. Хорошо, наверное поедет. Наверное, не езжу. Я с виталик. У меня, кстати, контент для спонсоров. Вставайте спонсорами и будете знать, что я прошлым летом делал. Не виталик, вообще не помню. Нормально, Никита? Привет, коллег. Почему холодильнику пару месяцев? Я купил. А, ты там, в этом Дима, мы его купили, еще тепло было, желтый, да? Матерый, не сниму. Yeah. Да, то есть так, вырос желтый. Ну, месяца еще два. Что самое, Виталик? Мне кажется, чтобы мы еще... Спасибо, Никита. Это я уже была в куртке. Ци... Да, в зимовой куртке. Не зимой, зимовая, а осенняя. Ну, за все... Не желтый. Не, здесь желтый не было. Нет, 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 желтый. Точно желтый. Ну, желтый, ну, я скажу, что желтый. Тебе я забзор. Да, до холодильника. Вы остались? Да, ну и чё? У нее учеба, у меня на почет. Виталик, не знает про что ты. Трохи час. Ты про что, Никита? Ленка тут, а я думал, не нема. Она же нам привет передавала. Ну. А мы забыли в минуте. <связь> Боже, Дима, мам, какие-то больные уже. Мы очень здоровые люди. Она нам привет передавала, сидела. अमिका जो अभी कान Спасибо, Аленочка. Спасибо, Светочка. Привет. Пойду, я Хорошо, привет. Виталик. Хорошо. Привет. Аленочка. Сол, сол. Больше-меньше. Так, ну тоди пока типа, не нужно чистить радиатор. Я забываю, что я делать, потому что не забывайте, что это делать, потому что будет маслать и постоянно. Потом наста ⁇ Я понял. Будем дивиться. Сегодня я ухожу. Я огромное количество таблеток сразу тяжело кулкнул. Вот надо по очереди. Привет, Вадик. Я твоя жизнь. Хорошо, Виталик. Привет, Сережа! Йо-йо-йо! Жизнь, да. Все ушли, меня покинул. Надо идти пораться. Хорош, Сережа, поздравляю. Колы свадьба. Колы свадьба, Сережа. На, на ТБ дом. От ТБ приглашение должно быть. Хотя я, наверное, не приеду, был, меня мало времени. Но приглашение надо. Ясно, Виталик, на Жигуле. Сейчас скажи, что на белом. Откуда ты цел узнал? Да, я теперь один. Да, Леночка, я бачил. Пошел уже на еще нет. Да, Коля, Трошки приболел. Спасибо, Сережа, спасибо. Спасибо, родной. Хорошо, Виталик. Это для тебя. Заре. Да, да, не забудь. М -м -м, маргарин положить в холодильник. Буду я. Уходіть. Дякую да? вам, що були зі мною. Піду я порася. Ждіть ролики. Скоро вийдуть. І на канал основний, і на канали. -то... На всі канали вийде довгий ролик, як я готував салат. А ще ввечері повикладую всі ролики, які я зняв протягом дня. Якщо ви не підписані на інстаграм, то побачите ввечері, що ми робили сьогодні. Да, Виталик, это все знают. То, что я это рассказываю в коротких роликах. Это общедоступная информация, Виталик. Все. Всем гудбай, родненькие. Приходите на Твич Будем дивиться.